давно ждал своего часа их альбом последний. И вот была такая пурга 4 дня Милова. И вот я как-то перезимовал под их замечательные песни и очень хорошие отношения. Ощущения очень хорошие, да. Ах, сколько растаяло снега, ах, сколько воды утекло с тех пор, как морозом ощерилось небо и иней раскрасил стекло. С момента рождения, не сделав ни шагу, стою и считаю в уме трудодни. Простая, нелепая, снежная баба, подружка смешной ребятни. А чуть меня глубже копни. Когда-то была я водою, и сущность моя — это снег. Но, может быть, я хоть чего-то достою, как баба и как человек. Ах, сколько любимых осело на донце, ах, сколько друзей утекло до поры. Но все же я рада и первому солнцу, и виску моей детворы. Вы были ко мне так добры! Ах, странную эту затею, какой объяснить чародей? Вот люди, они без движения толстеют, а я с каждым днем все худей. Февраль на исходе, пора нам прощаться, я еле заметно машу вам метлой. Спасибо, друзья, за короткое счастье быть частью природы живой. Хоть этой недолгой зимой. Ой! Ой, что ты, петь прям не могу, блядь. Ой, что ж будет дальше? Что ж будет? Я стану весеннею лужей и летним продлюсь ручейком, а осенью с первой ноябрьской стужи замкнется мой жизненный ком. Предвижу текучей судьбы перемены, и тая украдкой шепчу детворе: слепите меня еще раз непременно грядущей зимой в декабре. Мне нравится в вашем дворе. Ой. Ну все, допела. До свидания.